Мэрия говорит то, что краевые власти отказываются помогать, не хотят помогать нам в городе делать междворовые, межквартальные проезды. Ну, мне тогда непонятно, кто свистит. Дворовые территории, это понятно, все деньги поступают. А у нас такая проблема междворовые территории, которые никому не принадлежат, не управляющим компаниям. Ну, то есть они все в плачевном состоянии. Но у нас убыточный город на данный момент. Опять же, у нас есть бюджетные отношения между городом и докладывают, установленным порядком будет самое Самое интересное, вот этот вопрос, когда я задавал, видите, сколько там репортеров, этот вопрос был вылезан со всех сюжетов от всех репортеров.